Ірино, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас? Да, добрий вечір, ага. Ірино, ну, розк я... розкажіть, будь ласка, так що власне відбувається в самому Маріуполі біля, тому що э, чуємо, що там знову э, летять міни, так? Принаймні сьогодні а... так було? А... Чесно говоря, на сьогоднішній день я не слышала, щоб у нас летели міни. Вчера была информация по поводу того, что в Новоазовском районе идет какой-то танковый обстрел в сторону Мариуполя. Но на 9 часов вечера я ее перепроверяла, и в Новоазовском районе она не подтвердилась. Потом была информация, что в Волновахском районе она тоже не подтвердилась. Вот, поэтому сказать сто процентов, что шли какие-то обстрелы, я не могу. Я информацию проверяла, она не подтверждалась. В принципе, обстановка в Мариуполе более или менее спокойная. Может быть, я что-то упустила за тот момент, когда ездила, мы только что получали 230 килограмм груза с мужем на блокпосты и переселенцем, и один из грузов только что отвозили, я вошла в квартиру, и, может быть, за это время что-то пропустила. Но целый день было более или менее тихо. Если бы не работа диверсионных групп в Мариуполе, то город живет обычной своей жизнью. Это позавчерашний расстрел маршрутки, где участвовало две машины. На данный момент проводится следствие, при каких обстоятельствах они были, была расстреляна маршрутка, при каких обстоятельствах были пострадавшие. А так, да, вот миссия ОБСЕ, причем была информация о том, что миссии ОБСЕ приехали не сами, они приехали и с российскими представителями, и с украинскими. Здесь уже возникает много вопросов. Но вопрос первый, да, на каком основании, извините, россияне приехали, ну, я скажу грубо, утрируя ситуацию, делить наши территории. Вот это тоже, скажем так, один из возбуждающих вопросов в Мариуполе, в том числе. Вот. А до, по поводу каких-то минометных обстрелов на блокпост мы только что ездили на один из блокпостов тихо. Я, конечно, могу сейчас проверить и несколько других блокпостов, но пока я информации такой не слышала. Угу. Я перепрошую, це здається, ми дещо перепутали. Катерина Сарацькова писала про Петрівку. Це, якщо я не помиляюсь, все ж таки район Донецька міста, а не Маріуполя Катя була е, саме там, так вона просто переміщається дуже швидко. А ми не встигаємо зараз вона в Маріуполі, а була в районі, все-таки в Донецьку. І наскільки я розумію, що там все ж таки були, був мінометний обстріл біля е, бомбо цього власне бомбосховища е, шкільного і власне власне, де дорогу пошкодили від мінометного обстрілу, я так розумію, у вас у, у вас все зараз спокійно, як ви кажете, менш більш. Але скажіть, будь ласка, ця місія обсє, яка працює в Маріуполі. Вона працює як інкогніто спілкується журналістами, пояснює, що вони там роблять чи ні. Якщо Маріуполь входить в цю 30 кілометрову буферну зону, то як це буде виглядати? Но поскольку прибыли они еще вчера, допустим, я не слышала информацию о том, что они уже встречались с журналистами, что была, к примеру, пресс-конференция. Завтра буду на работе, я этот вопрос уточню. Но вообще, насколько мне известно, штаб обороны Мариуполя отчитывался об их приезде, об их размещении. Была информация о том, что им предоставлялись машины, вот, что тоже взбудоражило Мариуполь, поскольку предыдущая информация о том, что ВСЕ на своих машинах, уж простите меня за такую информацию в эфире, дружит и развозит ДНР и русских, тоже подливает масло в огонь. То есть очень странный визит. Если вы приехали делить зоны, то почему вы тогда не остановились на Вазовском районе, где с удовольствием вы приняли россиян? И ОБСЕ, которые развозят этих россиян. Ірино, а як виглядає підготовка власне до виборів? Ми знаємо, що там є з кандидатів, і голова обласної Донецької облдержадміністрації перепрошую пан Тарута і інші такі видні кандидати, і говорив говорив і міський голова, і голова ОДА, що вибори в Маріуполі відбудуться. Як ви бачите це місцеві журналісти? Чи будуть там справді вибори? Тому що Маріуполь на картах позначають як округ? в котором возможно провести, но сложно провести выборы? А, а я не знаю, в чем сложность. Я думаю, что в Мариуполе выборы пройдут так, как и выборы президента. На выборы президента было гораздо опаснее идти, и люди все равно шли, а, в том числе и мы своей семьей. А, я думаю, что выборы пройдут 26 октября. Я, возможно, я могу предполагать, что могут быть какие-то диверсии. да? Но волка боятся в лес не ходить, люди планируют на них идти, люди активно ну, стараются обсуждать эти вопросы для того, чтобы поддержать кого-то люди в большинстве своем уже определились, за кого они будут голосовать. Очень важный момент в Мариуполе, знаете, тоже, который несколько возмущает население, что идут и те кандидаты, которые уже были при правлении Януковича в парламенте. Я не буду называть фамилии, да, регистрации уже прошли, поэтому все ставят, делают ставки на новых кандидатов, на тех, кто не при Януковиче и на тех, на кого можно еще надеяться на, на какие-то перемены угу. с ними. Ирина, дуже вам дякую.